Приветствую. Сегодня протестируем на вскрытие такой вот замочек. Size Icon, английский профиль, пятипинка. Модель называется TK5M21. Замочек после аварийки переломом. Тем не менее, есть такой вот ключ. Size Icon. У замочка достаточно узкая замочная скважина. В идеале работать нужно таким вот инструментом 0,4. Инструмента у меня нет, есть щуп. Щупом будем работать со стандартными пинами. Первый и пятый. Второй, третий и четвертый точеные в виде гантелек или катушек. Будем уже продавливать крючком. Стандартные вроде отработали. Далее такой вот профиль. Глубже у меня нет. Клюшка максимально сточенная под 0,4. В то же время она широкая, чтобы не сломалась. Пробуем работать с точными пинами. Так, первый отработали. Готово. Далее разбираем. Так. Секунду. Пинодержатель. Пинодержатель тоже максимально сточил. По-другому никак в эту замочную скважину не зайти. Откладываем пока. Убираем тиски. Кто разборку смотреть не будет, подписываемся, ставим лайки. Впереди много нового интересного контента. Вон, кстати, лежат замочки. Тоже из этой же партии. Замки предоставил коллега из Сербии. Канал Убиение Браво. В основном ориентирован на сербскоговорящую аудиторию. Там большинство роликов на сербском языке. Да, узкая замочная скважина. Ну, вроде как выскочила. Так. Увеличиваем.
Сразу достаем кей-пины. Первый, второй, третий, четвертый и пятый. Такой вот профиль. Профиль максимально узкий. И плюс вниз он еще уходит в бок. Поэтому манипулировать стандартным инструментом достаточно сложно. Лоза без проточек. Такой вот плаг. И смотрим на пины. Пины все стандартные. Цилиндрики. Единственное, первый пин стальной. Остальные пины из металла желтого цвета. И достаем пины нижнего ряда, так называемые драйвер пины. Первый, стандартный, стальной. Далее. Второй, гантелька или катушка. Третий, аналогично. Четвертый. И пятый должен быть стандартный. Одну секунду. Стандартный. Ну, не совсем. Видим посередине пина проточку. Угу. Достанем пружинки. Пружинки из металла желтого цвета. Разложим пружинки. Так. Увеличиваем. Замочек CS Icon. Если понравилось, подписываемся, ставим лайки. Всем удачи, спасибо.